Ми бачимо цей світ в полоні мрії дитячих. Ми бачимо світ на виборі, та це не мало значить. Тримає мати на руках свою модну дитину, та й щастя блискуться за очах, та й год не зародину. Де ж ця мати? Де ж вона? Де ж вона єдина, що жорстокістю сполуна? Живорожа, всі любимо землі, на одній єдині мати наші тіні. Пам'ятайте про любов, братість хвилини. себе добро, да и любимую. Насильство. Проводится акция, как уже говорили, 16 дней против насилия в семье. Все, что касается насилия. Насилие в семье э, разделяется на три вида. Есть у нас э, физическое насилие, которое выражается в форме избиений, нанесения телесных повреждений. Есть у нас экономическое насилие. Также существует третий вид, это сексуальное насилие в семье и психологическое насилие в семье. В основном, по статистике, мы встречаемся в основном лишь с физическим насилием, когда происходит насилие в основном над детьми в семьях, но если брать по статистике, это все не социально неблагополучные, где родители злоупотребляют алкоголем, наркотическими веществами, ведут неблагополучный образ жизни. Еще такую затронем как насилие еще между учащимися. Сейчас у нас в районе вообще в городе за последний год участились случаи, когда осуществляется насилие между учащимися. Хочу сказать то, что э, по всем фактам, нанесение телесных повреждений, у нас заявление принимается, возбуждаются уголовные дела. Лица, которые достигли по статье 125, это нанесение телесных повреждений легкой степени тяжести, достигшие 16-летнего возраста, будут привлекаться к уголовной ответственности. И само по себе правонарушение не тяжкое, но тем не менее это пятно на всю свою оставшуюся жизнь. С своей стороны, как участковый инспектор, хочу обратить ваше внимание на то, что вы всегда можете подойти к пункту участковому инспектору, если вам известны какие-то факты или насилие в семье, если у вас в семье происходит какое-то насилие, вы не должны это возмещать на своих близких, на своих друзьях, на своих товарищах. Всегда старайтесь быть толерантными. Это вам в жизни поможет, потому что, как показывает практика, те дети, которые росли в семье, где совершалось насилие, если это девочки, они привыкают к такому отношению, и они создают точно такие же семьи, где мужчина будет доминировать, и женщина будет терпеть такое отношение к себе. Если это как бы мужчины, то они, вырастая в такой семье, они будут точно так же себя вести и со своими детьми, со своей женой. То есть надо быть по, по, ну, как бы подобрее в этом мире. Не старайтесь проявить свою какую-то индивидуальность с плохой стороны. Мы все люди, всегда нужно понять и всегда нужно помочь друг другу. Ну, в первую очередь я же говорю, что если вы знаете какие-то такие факты, вы всегда можете обратиться к участкому. Также есть центры психологической помощи, куда вы тоже можете обратиться. Где вам необходима такая помощь. Особенно это касается случаев сексуального насилия. Никогда не нужно держать это в себе, не считать это задолженной. Все, все, которое не подпадает под какие-то нормы, правила, морали, сам, самой элементарной морали, то есть все это недопустимо, и это должно быть пресечено на, на корню. Это насилия любого из видов в семье, либо же с вашими сверстниками по отношению друг к другу. Самое элементарное, вы приходите в школу, вы проводите здесь большую часть времени. Школа, ваш класс, это, скажем так, маленькая семья. Руководство, администрация школы несут также ответственность за вас, как и ваши родители, рассказать классному руководителю, психолог. психолог у вас есть. Далее, да, далеко ходить не надо, белая 44, вы можете подойти, там есть всегда участковый инспектор милиции, есть служба, которая непосредственно занимается детьми. Чеквина 9, это служба по делам детей несовершеннолетних. Они можуть вислушати, направить куди необхідно. Здійснюють до іншої дитини насильство. Це може бути емоційне, психологічне насильство, образа це також насильство. Яка відповідальність? Чи може дитина така залишитись безнаказаною? 16-летнего возраста. И э, нанесли телесные повреждения другому э, подростку, привлекается к уголовной ответственности. Принимаем заявление от других родителей. По таким фактам мы принимаем меры к родителям этого подростка, не достигшего 16-летнего возраста. Есть такой распространенный вид, как подростки вымогают деньги у других подростков. То есть это может быть расценено полицией как грабеж, и за это идет очень серьезное наказание и очень серьезная ответственность. И с таким шлейфом как бы, предыдущего опыта вряд ли вы сможете найти нормальную работу, нормально устроиться в этой жизни. Всегда думайте о тех поступках, которые вы совершаете.